Наступило какое-то января, пора бы уже прекратить жрать и заняться хотя бы расхламлением холодильника. Глядишь, чего-нибудь и новенькое приготовим. Берем прошлогоднюю куриную грудку, которую вы обещали похудеть, и режем ее на средние кубики. Обжариваем на небольшом количестве масла, да на среднем огне до золотистого цвета. Свежий огурец нарезаем на небольшие кружочки и находим какой-нибудь сыр с плесенью. Желательно, конечно, взять магазинную плесень, она повкуснее будет. Также пытаемся откопать оливки, помидорки черри и, собственно, все. Собираем наши шпажки, и тут, смотрите-ка, образовалась новая закуска. Так нежданно, негаданно, но что поделать. В общем, со всеми с праздниками вас, ребят.